сектора, как вы. Анестезиологи Украины очень вас помнят и с нетерпением ждут встречи, но если не, так сказать, вживую, то хотя бы вот по телетрансляции. Мы очень ждем вашу лекцию. Пожалуйста, уже можно начинать. Прошу вас. Спасибо большое за слова. Дорогие коллеги и земляки, вы видите программу того, что я вам собираюсь изложить. Вот прочитайте внимательно. Я на всех этих в какой-то мере неожиданных вопросах остановлюсь. Начните, пожалуйста, удивляться с названием моей кафедры критической и респираторной медицины. Такие названия встретишь нечасто. Я знаю только одну кафедру критической и респираторной медицины. Была в Соединенных Штатах Америки ее основатель Роджер Боун. Я сегодня о нем, вероятно, буду несколько слов говорить. Вы видите нашу эмблему критической медицины и другую эмблему респираторной медицины. И вот для того, чтобы не затягивать дальше вступительные слова, я покажу вам следующий слайд, который будет касаться проблем терминологии. Вот, пожалуйста, посмотрите, что терминологические аспекты начинаются с рассуждений о всем знакомой анестезии, которая переводится с греческого буквально как «обесчувствливание». Как вы думаете, анестезиологи как раз и занимаются обесчувствливанием? Да ничего подобного. Если вы прочитаете слово «реанимация», то в переводе с латинского это означает буквально восстановление души заблудшего католика, который снова вернулся в лоно истинной церкви, и это называется подверги его реанимации. Как вы сами понимаете, никакого отношения к тому смыслу, который мы вкладываем в этот термин, сегодня нет. Я говорю, может быть, назвать нашу специальность анестезиология. Посмотрите, от латинского honest, что значит почтенный и честный. Но, во-первых, этого никто не поймет. Во-вторых, будут вечно путаться, что это означает. И поэтому и этот термин для обозначения нашей специальности не пойдет. Я остановился на медицине критических состояний. И не дай Бог, если нас будут называть критикологи, нам мало своих болячек, которые мы имеем до сих пор, от зависти разных других специалистов, чтобы еще нас называли критикологами. За рубежом принято название интенсивисты, ну можете назвать МКСники, называйте как угодно. Я говорю сегодня о профилизированных специалистах медицины критических состояний. Что такое профилизация? Об этом пойдет речь впереди. Посмотрите, договоримся о том, что медицина критических состояний занимается теми больными, подчеркиваю, в любом разделе здравоохранения, которые нуждаются в искусственном замещении жизненных функций, которые условно, в скобки взято слово условно, мы называем интенсивной терапией. Я еще раз потом на этом остановлюсь. Посмотрите, критическое состояние, оно характеризуется несколькими важными обстоятельствами. Первое – это потеря ауторегуляции жизненно важных функций, которые удается выявить только мониторингом хорошо известным специалистам по медицине критических состояний или по-старому анестезиологам, реаниматологам. Необходимостью искусственного замещения или немедикаментозной коррекции, то есть интенсивной терапии. Это тоже не
хорошее слово, потому что интенсио по латыни значит усиление. И получается, что просто дать больному одну таблетку тигоксина – это просто терапия, а 3 таблетки – это будет интенсивная. 1 клизма – это просто клизма, а 10 клизм – это интенсивная терапия. В действительности мы договорились подразумевать под интенсивной терапией потребность физического, механического или медикаментозного замещения жизненно важных функций. И, наконец, последняя черта, характеризующая критическое состояние, это обязательная объективизация тяжести состояния по самым различным шкалам. Здесь перечислены многие, пускай используется любая, но если мы не выражаем в конкретных единицах, обычно в баллах, тяжесть состояния, значит мы не знаем исходного состояния, какой тяжести оно, и самое главное, не знаем эффективности применяемой нами интенсивной терапии, реанимации, чего хотите другого. В чем противоестественность? В заголовке говорится противоестественный раздел здравоохранения. Посмотрите на эти картинки. Здесь 3 обычных состояния, которые предусмотрела природа. Во-первых, это состояние здоровья. Договоримся о том, что состояние здоровья характеризуется состоянием жизненно важных функций, которые уравновешены с условиями внешней среды или поставленными человеком задачами. Например, в состоянии здоровья человек здоров, когда он лежит на диване и когда он работает. Он здоров в жаре или в холоде. Он всегда здоров, его ауторегуляция жизненных функций позволяет уравновесить внутренний гомеостаз состояния организма с условиями внешней среды или стоящими перед человеком задачами. Когда какой-то агрессивный фактор вызвал симптомы, мы их считаем сразу болезненными. Например, высокую температуру, например, изменение, повышение частоты пульса, высокое или наоборот низкое давление. Возможно, что это как раз работа компенсаторных механизмов, которые пытаются восстановить гомеостаз внутренней среды, уравновесив его с внешней. Если это удается, спасибо, человек возвращается в состояние здоровья. Но если агрессивный фактор слишком велик или внутренние функции чем-то изношены, например, болезнями, например, старостью, например, использованием неумеренным алкоголя, курением и всем прочим, тогда наступит предусмотренное природой состояние. Природа предусмотрела его при более или менее длительной агонии. Огонь по-гречески значит борьба. Это последние проявления жизненных функций в борьбе за исчезающую жизнь. Если не компенсаторные механизмы потасканы, или если агрессивный фактор непреодолим, наступает смерть. Смерть нужна природе для того, чтобы создавать новые организмы и чтобы выживал наиболее приспособленный для этой среды, для наземной жизни, для воды, для воздуха и так далее. Вот это
Больной умирает от остановки дыхания, начали искусственную вентиляцию легких. Он умирает от того, что из него вытекла вся кровь, начали восстановление объема циркулирующей крови с помощью генотрансфузии или любым другим способом. У больного изменился обмен веществ при почечной или печеночной или всяких прочих видах недостаточности, начали искусственный метаболизм. Но природа не знала этого. И возникает четвертое состояние. Это критическое состояние. Только спасательный круг с надписью «Интенсивная терапия, анестезия и реанимация» позволяет больному удержаться среди штормовых волн, скажете, патогенеза. Ничего подобного. Патогенез – это механизмы болезни. Вот патос. Кстати сказать, греческое патос означает не только болезнь, но и страсть. Страсть. Просто держите это в голове, это очень интересно. Страсти и болезни рядышком. Это не механизмы патогенеза, это механизмы танатогенеза, механизмы умирания. И больной, который впал уже в агонию, если она продлится несколько минут, как это бывает нередко, это хорошо, меньше мучился. Но если эта агония длительна, неизвестно, конечно, кому больше повезло. В любом случае, критическое состояние искусственно, оно порождено. Мы когда-то назывались просто наркотизаторами, потом анестезиологами. Мы позволяли больному не умереть от страшной операционной боли. Потом нам это понравилось. Мы стали замещать потерянную кровь во время операции, стали проводить искусственную вентиляцию и все остальное. Природа этого не знала. И я дальше вам покажу, что современная полиорганная недостаточность как раз и является дисфункцией, в которую мы ввели иммунно-реактивную систему, самую древнюю систему организма в генетическом отношении, самую древнюю. И у нас должны быть соответствующие по этому поводу действия по мониторингу и по лечению. Специфика критического, то есть искусственного состояния функции. Я повторяю, то есть авторегуляция функции нарушена, соответственно, в начале фактору агрессии. И определить, что это такое, какие функции нарушены, и от чего это произошло в этиологии патогенеза, необходимо здесь и сейчас. Иначе больной нас не дождется и уйдет в лучший мир. И, соответственно, выбрать, что надо делать, сделать это и проверить, что получилось, надо тоже немедленно. Вот для этого, собственно говоря, и существует мониторинг, и поэтому обязательной основой медицины критических состояний является клиническая физиология. Каждый, кто услышит слово клиническая физиология, это скажет, что это применение физиологических законов в условиях болезни. И ошибется. Вот посмотрите разницу, принципиальные различия между нормальной и патологической физиологией, которые рассчитаны на усредненный здоровый и больной организм. И поэтому вот быть рассмотрены по системам. Некуда торопиться, можно рассмотреть систему дыхания, изучить ее.
центральную нерву, кровообращение, метаболизм, разные его сведения и все прочее. И один раз узнали и спасибо. Это нормальная и патологическая физиология. Клиническая физиология изучает и оценивает конкретного одного больного. Не может быть усредненный больной, как не может быть усредненное в отделении температуры. Если в травматологическом отделении средняя температура 36,7, а в каком-то инфекционном отделении температура 38,5, и мы будем говорить, что инфекционная работа хуже, чем травматологическая, это чушь. Потому что нельзя усреднить больного. Каждый больной индивидуален. И поэтому мы в динамике, для чего необходим непрерывный мониторинг, должны узнать, что происходит с больным. Вот этот клинико-физиологический анализ включает 4 обязательных компонента мониторинга. Вот оно, здесь эти компоненты. Что это? От чего это? Что сделать? И что получилось? Мы не боги. Мы могли ошибиться. И если мы применили правильный набор, комплекс методов лечения, то функции улучшатся. Мы это должны своевременно узнать. Полиорганная недостаточность и полиорганная дисфункция. Вот посмотрите, полиорганная недостаточность – это поражение одной или нескольких жизненных функций, которые требуют искусственного замещения. Когда потребовалось уже искусственное замещение, здесь начинается ответственность анестезиолога и реаниматолога, называйте его как хотите. Но лучше будет, если поначалу возникла полиорганная дисфункция, но и потребовалось искусственного замещения какой-то жизненной функции. Уже есть гипоксия, но еще не требуется искусственная вентиляция и так далее. Вот это аутокомпенсированное нарушение жизненных функций я выделяю это специально из общей полиорганной недостаточности, потому что вы дальше увидите, какое различие в летальности в зависимости от того, когда вы начали контролировать и лечить больного. Итак, мы управляем жизненно важными функциями при критическом состоянии. Что такое управление вообще? Это, во-первых, оценка ситуации сначала. То есть выяснить, что это такое. Потом передача команды. Это тоже важно. И потом, наконец, контроль исполнения. Если отсутствует хотя бы одно из этих 3 звеньев, это не управление. Это только видимость, попытка управления. И благодаря усилиям анестезиологии и реаниматологии, которая научилась управлять функциями организма при критическом состоянии, мы выявили новую систему регуляции, так называемые сигнальные молекулы. Но я вам вот скажу сейчас про сигнальные молекулы. Сигнальные молекулы, все это слово знают, слышали, но мало кто, кроме биологов пока, и иммунологов, если хотите, всегда понимает, что это такое. И никто не задумывается над тем, что в последние 20 лет Нобелевские премии вручаются только за сигнальные молекулы. Только за них. Одно исключение произошло в 2003 году, когда Нобелевскую премию вручили за ядерно-магнитный резонанс, физику. Да, действительно, это великое открытие, которое в самом деле заслуживает Нобелевскую премию. Но в том же 2003 году 2 врача получили Нобелевскую премию по химии за сигнальные молекулы. И то обстоятельство, что 20 лет подряд Нобелевская
Нобелевские премии вручаются сигнальные молекулы, говорит о том, что это новая, пока не исчерпанная жила, из которой можно сделать очень многое, в том числе и сегодня. И делается это сегодня. Ну вот, я даже сейчас не хочу останавливаться на технике цитокина, тейкосаноида и многих других. Вот они здесь перечислены, не имеют никакого значения, и несколько тысяч уже изучено сигнальных молекул. Это те сигнальные молекулы, которые передаются разными путями. Вот посмотрите, функции сигнальных молекул. Участие в воспалительной реакции, то есть это защитная реакция организма. Регуляция роста и дифференциации разных клеток. Откуда организм узнал, что не хватает эритроцитов и делает именно их? Откуда он узнал, что хлопали алкоголем в печень и нужны гепатоциты? Откуда он узнает? Он узнает это от сигнальных молекул. Каждая из них имеет свою функциональную задачу, и каждая из них имеет своего собственного антагониста. Вот здесь перечислено все это, участие генерации. Вот плеотрофность, это греческое слово плео, значит много. Это значит, одна сигнальная молекула может воздействовать на разные функции. И каскадность, когда одна сигнальная молекула продуцирует 2-3 других, каждая из тех следующие и так далее. Мы знаем с вами каскад свертывания крови, противосвертывания, фибринозиса. Это все каскад. Это нам важно для того, чтобы понять, что происходит при искусственном состоянии организма, основой которого обязательно является полиорганная недостаточность. Вот посмотрите, это узнали опять-таки благодаря анестезиологам, что мы раньше знали только дистальный эффект. Где-то образовалась какая-то сигнальная молекула, назовите ее гормон, назовите ее тинин или как угодно назовите. Мы раньше знали их, но мы не знали, что их так много и что они систематизированы. Думали, что сигнальная молекула найдет свою клетку-мишень и подействует на нее. Но тут мы увидели, оказывается, здесь паракринный эффект, когда клетка выделяет сигнальную молекулу, и она воздействует на соседнюю клетку. Если я вам сейчас скажу, что в вашем мозгу сейчас работают сигнальные молекулы, и в частности сегодня установлено, что это очень самая простая молекула, окись азота, и она дает возможность заинтересовать клетки, которые не имеют никакой анатомической оболочки. Например, все знают тригеминию, болезнь тройничного нерва. А ядро тройничного нерва, кто-нибудь за него мог подержаться? Нет у него капсулы. А дыхательный центр, мы знаем, что он находится главным образом в дне 4-го желудочного. А может за него кто-нибудь подержаться? Какой-нибудь сосуд может принести к дыхательному центру посланную сигнальную молекулу, ничего подобного. Вот эта окись азота заинтересовывает другие молекулы, другие клетки, которые должны работать в ответ на этот сигнал для дыхательного центра и для всех остальных. Это принципиально важное отличие, поэтому сегодня и существует новая наука от отрасли биологии, я уже говорил о эндотелиологии, например, поскольку эндотелий – это главная клетка иммунореактивной системы. Ну и, наконец, последнее. Оказалось, что сигнальная молекула может образоваться в клетке для того, чтобы убить эту собственную клетку. Вот апоптоз, железный механизм,
зависимый эффект сигнальных молекул при ауторегуляции, когда их образуется несколько десятков. Это модуляция метаболизма, рост энергии, предстоит изменение какое-то, дает дополнительную энергию. Гипертония, воспаление, регенерация и заживление. Это при ауторегуляции. А при критическом состоянии, которого природа не предусмотрела, получается не просто рост энергии, а самосжигание организма, не просто воспаление, а капиллярная утечка в интерстиции, при любом критическом состоянии это возникает, и не регенерация и заживление, а наоборот деструкция тканей. Вот различие при естественном состоянии, предусмотренном природой, и при критическом, которого природа не предусмотрела. Недостаточность – это свидетельство дисрегуляции функций при том самом критическом состоянии, которого природа не знала. И она может пакостить, спасая организм, потому что у нее были предусмотрены определенные сигнальные молекулы для какого-то изменения функций. Были предусмотрены, она других не знает. И она увеличивает в 10 раз, в 1000 раз, в десятки тысяч раз старые сигнальные молекулы. И получается, что это происходит, ведь каждая сигнальная молекула – это биологически активное вещество. И увеличенные в 1000 раз они будут пакостить жизненные функции, а не спасать организм. В этом отношении трудно обойти природу, но можно. Я скажу вам, что эволюционист ставит впервые Роджер Боун, выдающийся американский специалист по, я бы сказал, по критическим состояниям. Потому что там произошла история, у меня нет времени рассказывать эту историю, я ее описываю в своей книжке «Этюды медицинского права и этики», которая вышла в 2008 году в Москве в издательстве «Геотар». И там я описываю в подробностях. Это действительно интересная история, но некогда. И этот основоположник учения и о сепсисе, современном учении о сепсисе, и о полиорганной недостаточности, Роджер Боун умер в 1997 году, изложив вот эти все схемы, о которых я именно схематически вам рассказал сейчас. Умер от рака почки. Он был к тому времени заведующим кафедрой критической и респираторной медицины. Он был президентом Чикагского университета. Он был, я говорю, основоположником многих идей, которые развивали потом, не упоминая Роджера Боуна. Мне кажется, что даже в самой Америке Роджера Боуна чтят меньше, чем он того заслуживает. Принципы ведения больных с полиорганом. Вот посмотрите, пожалуйста. Первое – это начинать действовать при полиорганной дисфункции. Я вам дальше покажу цифры, вы увидите, какое это имеет значение. Мы можем нормализацию функций сделать, пожалуйста. Нам должны ликвидировать любую инфекцию, любой некроз, любую травму, потому что они провоцируют выход сигнальных молекул. И мы должны обеспечить энерготраты. Это действие при полиорганной дисфункции. Еще нет необходимости замещать жизненно важную функцию. А потом начинается этапность действий. Сначала обеспечить жизнь. Если мы будем устраивать клиническое мышление в 200 лошадиных сил, что там происходит с этим больным, он названным в этот момент умрет. Поэтому сначала надо обеспечить жизнь, а на ее фоне уже проводить функциональный мониторинг.
эта функция может быть последовательная. Например, если страдает дыхание, а вы провели искусственную вентиляцию, это уже будет остальным функциям станет легче. И параллельная – это применение антицитокина или антисигнальных молекул. Это сегодня делается все чаще и чаще. Вы меня можете спросить, почему это не сделали Роджеру Боуму и его команда. Потому что в то время измерить сигнальную молекулу можно было только в течение 10-14 дней. Кому она нужна? Это эти знания сигнальных молекул через 10 дней. Больной 100 раз успеет умереть, пока мы чухаемся. А он и его команда сошлись на том, что применяли сигнальные молекулы и антисигнальные молекулы. У них там были только интерлейкины, там две, ничего другого. И их постигла неудача. Несмотря на то, что при составленной схеме все метастазы рака почки у Роджера Боума рассосали, ушли, ничего не осталось. Но он все-таки умер, потому что мы не могли точно знать, на какие сигнальные молекулы воздействуют. Он умер в 1997 году, а в 2000 году появился принцип Имуляйта, прибор, который дает возможность измерить сигнальные молекулы. Мы, наша больница, моя клиническая база, получили этот Имуляйт в 2002 году. И вы думаете, у нас от полиорганной недостаточности никто не умирает? Ничего подобного. Потому что за 10 минут можно измерить десятки разных сигнальных молекул. Но на каждое измерение нужна навеска, которая вводится в прибор, и которая стоит от нескольких сот до нескольких тысяч долларов. А нам-то нужен мониторинг. То есть нам нужно не один раз измерить, а измерять каждый хотя бы час. И поэтому используется Имуляйт у гематологов, в том числе онкогематологов, у эндокринологов, но только не у нас. Это финансовые проблемы, а не физиологические и не клинические. Последовательная и параллельная коррекция. Вот они показывали здесь антимедиаторная терапия. Мы могли бы это делать, если бы измеряли. Богатые люди могут себе это позволить. Нормализация выработки энергии. Мы же знаем, что энергия не вырабатывается, если не произведена метаболическая коррекция, если не нормализован pH. Значит, это у каждого больного, находящегося в критическом состоянии, надо делать, если это удается. Адекватное питание и, наконец, улучшение биологической оксигенации. Это все в наших руках. Детоксикация от эквивалентных токсинов, это понятно. Синдромная терапия. Это тоже метод. И, наконец, надо снизить инвазивность наших воздействий, потому что инвазивность сама по себе дает цитокинемию. Поэтому полиорганная недостаточность – это не диагноз, а образ действий специалистов при критическом состоянии больного. Этот специалист, неважно, как он называется, но он грамотен, он понимает, что происходит и действует. Обратите внимание на цифры. Качество жизни, определяемое здоровьем, ЖОР. После полиорганной недостаточности. Посмотрите, летальность при полиорганной дисфункции, ранней стадии, когда еще не требуется искусственное замещение, только от 15 до 35%. При уже недостаточности, когда хотя бы одну жизненно важную функцию пришлось замещать, вот, пожалуйста, до 80%. И дальше посмотрите неожиданные цифры. 92% выживших, неважно, когда начали их лечить, выжили, они живут дома и
половина вернулась к своему труду. Это значит, полиорганный недостаточность – это не есть практически посмертный диагноз. 8% выживших живут в хосписах, в домах честных. Наконец, посмотрите, тесты физического состояния хуже, чем были для полиорганной недостаточности на 30-45%. Да, этот человек, выживший, не станет ставить мировые рекорды по бегу и поднятию тяжести. Но он живой. И тесты интеллекта снизились незначительно. То есть мы сделали не болвана или болванку. Мы сделали человека с интеллектом, который практически не хуже, чем был у него до. И, наконец, несовершенство современной медицины критического состояния, что я буду только ура включать. Посмотрите, мы сохраняем жизнь, нет, но не восстанавливаем здоровье. Именно поэтому параллельно с медициной критических состояний должна совершенствоваться реабилитационная медицина. Ваш покорный слуга, который, когда был насквозь молодой, составил схему блока критической медицины, 12-этажного блока с вертолетной площадкой на крыше и так далее. И даже было постановление корейского правительства о собирании денег для строительства такого блока, но, конечно, его не построили. А вторая обязательная разработка была Дом здоровья, многопрофильный реабилитационный центр. Ну вот на нем защитили, на моем этом самом центре, защитили пару диссертаций различных. Дальше посмотрите. Мы зависим от технологий. Что мы стоим без мониторов, без хороших респираторов, без хороших наркотных аппаратов? Почти ничего. У нас нет контакта с больным. Это большое несчастье и для больного, и для нас с вами. Я дальше покажу, почему. И, наконец, мультидисциплинарность критического состояния. Самые разные специалисты поставляют нам и имеют разные мнения, и с ними всеми надо считаться. И, наконец, подверженность сотрудников медицины критических состояний, как бы они ни называли, к синдрому профессионального выгорания. Он делит первое место с врачами скорой помощи по синдрому профессионального выгорания. Это большое несчастье не только для врача, но и для больного, которого лечит врач с синдромом профессионального выгорания. Неизбежность предстоящей профилизации медицины критических состояний. Если выделилась нейрохирургия, если выделилась пульмонология, если выделились другие клинические дисциплины, значит, им есть чем заниматься. Но в каждой из них больные доходят до критического состояния. И значит, в каждой из них должен быть специалист по критическому состоянию. Я уверен в том, что эта профилизация медицины критического состояния неизбежна. Там, где есть достаточно денег, там она происходит уже. Именно потому, что потребность в дополнительных знаниях и навыков соответственно направлению медицины. Но в самом деле каждый больной, в том числе находящийся в критическом состоянии, заслуживает высококачественного специалиста, а мы усредненные специалисты по критическому состоянию. И заставьте акушера, анестезиолога, реаниматолога из родильного дома обеспечивать кардиохирургическую операцию. Да он не топится пойдет, но не будет ребенка. И наоборот, из родильного дома
на хирургическую операцию, он справится? Нет. Поэтому сокращение гетерогенности больных повышает эффективность интенсивной терапии. Нам нужно сближение со смежниками. Мы не сближены с каждым в отдельности в многопрофильной больнице. А те, которые с нами работают, если мы приходим на утреннюю конференцию в неврологическое отделение или в кардиологическое отделение и узнаем, что такому-то больному потребуется агрессивная терапия или оперативное вмешательство, мы к нему придем в день поступления и будем рассматривать, как ему провести обследование, а не накануне операции отменим, потому что нет электрокардиограммы или чего-нибудь не так сделано электрокардиограмма. Более того, смежники, я бы сказал, взрослеют рядом с анестезиологом. Облегчение научно-доказательной медицинской оценки в профильном отделении и, наконец, сокращение синдрома выгорания. Теперь посмотрите. Сегодня при российских приказах, и я полагаю, что это должно быть сделано в любой стране, разделение анестезиология по медицине критических состояний. Это критическое состояние, которое связано с оперативным вмешательством или агрессивной диагностической и лечебной процедурой. Вот это забота анестезиолога. А реаниматолог или интенсивный терапевт, называйте его как хотите, критическое состояние связано с утяжелением основной патологии или травмой, механической, химической, термической и так далее. Вот что такое специалист по реаниматологии. Неотложная медицина отнесена к критической медицине российским приказом. Неотложная медицина – это раньше было профилактика или ведение больных критического на догоспитальном этапе. Сегодня на догоспитальном и госпитальном этапе. Это старая картинка, которая показана догоспитальный этап тоже. Медицина катастроф – это очень коротко. Это неотложная медицина при массовом поступлении больных, когда больше 30 больных нуждаются в искусственном замещении жизненного пути. И, наконец, респираторная медицина. Респираторная медицина, я говорил, что и кафедра респираторной медицины, и отделение респираторной и критической медицины были у Роджера Боуна и сегодня есть в республиканской больнице Карелии. Я скажу вам так, что нет ни одного больного, находящегося в критическом состоянии, у которого бы не была повреждена дыхательная система. У всех повреждена. И поэтому мы называем респираторной медициной это мультидисциплинарная специальность, которая занимается больными с острой дыхательной недостаточностью и хронической. Острой и хронической дыхательной недостаточностью. Ну, я не хочу показывать за моей спиной. Ну, не буду снимать. Вот. Посмотрите, вот видите, это респираторная медицина, где написано, где победа там, где согласие. Это российское респираторное общество, которое было переименовано из пульмонологического общества. Этапы профилизации. Посмотрите, сначала идеологически надо осознать необходимость. Если необходимость не осознана, то никакие приказы административно не помогут. Второе – это кадровые. Готовить сначала кадры
профилизации, мы убедились, мы давно этим занимаемся, мы убедились в том, что если взять невролога или кардиолога и из него готовить специалиста по анестезии и реанимации в кардиологии или в неврологии, ничего путного не получается. И поэтому нужно профилизировать, давать дополнительное обучение, акушерцам, анестезиологам, реаниматологам, это давно делает уже, в кардиологическом и всем прочим. Наконец, технологический. Если не будет должного оснащения, то это пустой разговор об открытии профильного отделения. И только последний – это административный этап реализации. А теперь посмотрите, вот у меня специально написано «смысловая профилизация в локальных лечебно-профилактических учреждениях». Ну а что? Большинство больниц имеют 3-4 анестезиологов-реаниматологов. Что, их тоже профилизировать? Нет, представьте себе, что это 3 или 4 анестезиолога, умные, собрались вместе и договорились. Давай ты будешь заниматься и следить за достижениями в педиатрии и неонатологии, а ты в абдоминальных делах, а ты в неврологии и так далее. И он, которому поручен этот раздел медицины, будет находить и вешать на компьютер, на общий компьютер для всех достижения в своем разделе и будет сообщать об этих разделах, достижениях всем остальным. То есть все остальные тоже будут знать. Но этот, которому поручена узкая отрасль, он будет теребить администрацию: купи мне то или купи мне это. И администрация вынуждена будет уступать. Скажите мне, кому это может повредить? Это они работают в штатном расписании по-прежнему, в дежурствах или в плановом порядке, как угодно. Кому это может повредить? Никому. А пользу принесет всем. Технологии в медицине есть новые диагнозы. Конечно, сначала диагностика и интенсивная терапия критического состояния. Понятно. Будет это наркозный аппарат или респиратор, или монитор. А потом посмотрите, мониторинг 4 уровней. Просто контроль. Для этого достаточно медицинской сестры. Сигнал алярма – это 2-й уровень. Оценка механизма – это уже компьютерный уровень. И реакция, включение автоматического прибора, если не сработало. Вот ваш покорный студент напротив двери у меня всегда открыта дверь в кабинет. Потому что напротив тоже всегда открытая дверь отделения интенсивной терапии. Одно из 4 отделений интенсивной терапии, которые имеются в республиканской больнице. 5-е уже сейчас заделано закладкой его, оно в этом году уже оформится. А в будущем году с администрацией это согласовано, еще, вероятно, 2-3 профильных отделения. У меня открыта дверь там и тут, потому что я слушаю сигналы мониторов. И я не бегу в палату, там я не нужен совершенно, там работают ученики моих учеников. И мне там нечего делать. Я просто слежу за тем, что если в течение 15 секунд продолжает звучать сигнал алярма, значит, либо люди вмешались, но ничего не смогли сделать, либо просто проспали, и вот тогда я иду в палату, чтобы проверить, что тут такое делается. Это 4 уровня мониторинга. База обзоров научно-доказательной медицины, стандартов, формуляров. Все мы не любим стандарты, но не надо натягивать стандарт на больного. Надо хорошо подумать, годится ли этот больной для стандарта. Экспертная система принятия решений на основе собственной базы данных. Надо начинать и собирать собственную базу. И, наконец, телевизионная коммуникация. Это не вчерашний день.
Вот то, что мы с вами общаемся, это пример телевизионной коммуникации. И уверяю вас, что это будет расти и дальше. И, наконец, образовательная технология. Анализ ошибок, симуляторы. Попробуйте в критическом состоянии научить, особенно на редком критическом состоянии, научить работать врача, которые специализируются. Ого! Но есть симуляторы. Ваш покорный слуга в 1964 году провел первый республиканский семинар анестезиологов-реаниматологов в 1964 году. Если вы правильно можете посчитать, то 16 октября 1846 года состоялся первый эфирный наркоз в Массачусетском общей больнице. И там я рассказывал своим студентам и врачам про это. И они предложили, кстати, студенты, предложили сделать День анестезиолога 16 октября. В этом году состоится 50-й юбилейный День анестезиолога. В этом году. Потому что, это вечная путаница. Мы тоже считали, что если в 64-м был первый, значит, следующий 50-й должен быть в 2014-м. Ящик водки содержит 20 бутылок. Следующий ящик начинается с 21-й бутылки. С 21-й. И поэтому 2013 год – это 50 лет со дня первого семинара. Интересно, что ежегодники такие начались в Петрозаводске. Сегодня это уже все говорят 16 октября – День анестезиолога. Я вам могу только одно сказать. И присутствующий на вашем съезде профессор Владимир Зельман из Южно-Калифорнийского университета, кафедра анестезиологии и реаниматологии, не даст мне соврать, что в Америке первый ежегодник состоялся в 1969 году, а у нас в 1964. Это не значит, что мы вытерли нос американским анестезиологам. Нет. Но, во всяком случае, это все равно принято. Вот я хочу вам показать. Я много говорил о технологии, обо всяких новостях. Вот посмотрите. Есть такой профессор Норберт Александрович Магазани, который написал книжку, вот прочитайте, «Диагностика без анализов и врачевание без лекарств». Я вам показываю эту книжку, вышедшую в 2011 году, не потому, что доктор Магазани начинал в участковой больнице на самом севере Карелии в Кестинге. Не поэтому. Потому что он, толковый доктор, отработавший положенные годы в этой Кестинге, Карелии, потом попал в хорошие руки профессора Вотчана и начал писать хорошие книжки. И вот эта книжка «Диагностика без анализов и врачевание без лекарств», это странно выглядит. Кому я рассказываю это? Анестезиологам-реаниматологам. Диагностика без анализов и врачевания без лекарств. Все дело в том, что Норберт Александрович Магазани заявил, что любой человек, как и любой врач, это социономические специальности и главная основа человек-человек. И если мы не умеем войти в контакт с больным, а наша специальность не способствует этому,
то мы теряем очень много. И больной теряет много. И это специально я показываю вам, видите, вот эту диагностику без анализа и врачевания без лекарств. Найдите эту книжку, прочитайте. И любую из других 4 книг по фамилии Магаданик, когда он попросил меня найти там, для него один документ из Кестинги, и я созвонился с Кестингой, и там уже сколько лет прошло, давно уже все померли. И там нашлись люди, которые помнят доктора Магазинника. Помнят. Контакт с больным, которого многие из нас лишены, в первую очередь отражается на больном, а во вторую очередь на нас. Ожидаемые результаты от всего того, что я вам рассказал, это повышение безопасности больных, это расширение возможностей клиницистов, я имею в виду многопрофильных, увеличение неосмысленный труд, это не труд, лучше пусть он не будет. Анатолий Петрович, у нас немножко заканчивается время трансляции. Я кончаю, я тоже кончаю. Извиняюсь. И, наконец, профилактика синдрома выгорания. Обратите внимание на контактность с больным и с коллегами. Контагио – соприкосновение, влияние, заражение идеями сопричастности больного. Вот последнее – это мнемограмма как коллегиальности. Она есть в моей книжке, которую я называл «Этюды медицинского права и этики». Вот эти 5 К, они понятны вам без перевода, но они нужны не просто так, а для того, чтобы конфликт, перевод с латинского, удар, столкновение, а конфликта просто разорение, гибель и конфронтация. Это от фронте зло, стукаться лбами. Это дурной тон. Главное не в переименовании специальности и не в издании нового приказа. А главное – это конкретные задачи осознать и приучиться работать. Это вам желает моя небольшая кафедра. Вот она напротив стоит в моем кабинете. Здесь 3 доцента и ассистенты. И ваш покорный слуга. Желаю вам успехов в проведении нашего съезда.